А на улице Копенкина вновь заработал здравпункт второй поликлиники. Это стало возможным благодаря помощи предприятия Мотор Сеч. Это здравпункт второй поликлиники обслуживает 12 тысяч жителей, 6 терапевтических участков. Полгода не работал, затопили. Все это время пациентам с Красной Копенкина, Климовой, Деповской приходилось ездить в центральную больницу. Ездить было в поликлинику туда. Там вечно очередя, вечно не достоин они а ничего не возьмешь. А сейчас хорошо. Пришли, все. Делали ремонт своими силами, оказалось, долго пришлось обратиться за помощью к предприятию «Мотор Сич». Обратились к депутату Верховного Совета Богуслаеву и директору о Моторсич, и он нам помог с ремонтом в, этой, в этом здравпункте. И вот сегодня мы открываем здравпункт, и люди очень довольны тем, что уже... Опять производится прием здесь. В любой момент можно подойти в амбулаторию и получить квалифицированную помощь врачей. Врачи здесь сидят полностью прием ведут. Здесь у нас в амбулатории работает одна койка дневного стационара. Медицинская сестра делает уколы, инъекции различные. здесь живут наши люди, наши работники, наши бывшие работники и вообще жители Шевченковского района. Поэтому мотор всегда приходит на помощь простым людям, чтобы как-то облегчить, их жизнь. Вячеслав Александрович Бабуслаев и наш трудовой коллектив всегда откликается на просьбы жителей нашего района. И в данном случае мы сделали то же самое. В амбулатории семейного врача не только врачебный прием, делают инъекции и прививки, пока принимают примерно 75 человек в день во время пика сезонных заболеваний и того больше. Есть дневной стационар, кардиограф и шкаф неотложной помощи практически полный спектр самых необходимых услуг. Люди довольны. Все рядом с домом.